Всем привет, дорогие друзья! Сегодня будем готовить самые вкусные домашние беляши с мясом на дрожжевом тесте. Когда они горячие, они вот такие хрустящие, очень аппетитные. Этот беляш у меня еще горячий, он хрустящий. Мясо полностью проготовилось, как много сока. Тесто очень пышное, и начинка получается такая сочная, такая ароматная. Это беляши родом из нашего детства. Я как сейчас помню, что мы бегали, покупали их в центральном универмаге на первом этаже. Какие же они были вкусные, особенно с томатным соком. Мне кажется, что это очень простой и вкусный рецепт на все времена. Предлагаю вам их приготовить и попробовать. Для приготовления теста мне понадобится в первую очередь в теплой воде разведу дрожжи. Добавляю сахар и дрожжи. Хорошо перемешиваю и оставляю таким образом дрожжи подойти примерно на 5-7 минут. В миску просеиваю муку. Добавляю в муку соль. Перемешиваю. Дрожжи замечательно подошли, и только теперь можно продолжать делать тесто дальше. Вливаю дрожжи в муку. Сразу добавлю примерно половину растительного масла. Замешиваю тесто. Оно должно получиться очень нежное, мягкое. В зависимости от того, какая мука, может понадобиться ее чуть больше или чуть меньше. Посмотрите, у меня тесто еще получилось таким достаточно вязким, поэтому я добавлю сюда немного муки. В конце замеса я точно скажу, сколько муки у меня ушло. Добавляю в тесто все оставшееся растительное масло. Сейчас какое тесто у меня получилось, очень нежное, мягкое, и я его домешу на столе. Вымешивать тесто буду примерно 7-10 минут. Чем дольше вы его вымешиваете, тем больше развивается клейковина муки, и тесто получается более пышное, выпечка из него будет более воздушная. Всего в тесто я добавила 20 граммов муки, то есть всего у меня ушло 500 граммов. Я хорошо вымесила тесто. Посмотрите, оно полностью отстает от стола. И оно отстает от рук. Хотя тесто такое на грани липкости. Сейчас я руки смажу растительным маслом. Подбираю тесто. И вот таким образом подкатываю его. Я беру чистую миску. Смазываю ее растительным маслом. Перекладываю мое шикарное тесто в миску. Закрываю пищевой пленкой и отправляю на расстойку в теплое место, примерно на 1 час. Я ставлю миску с тестом в микроволновку. Рядом ставлю стакан с горячей водой, закрываю дверцу микроволновки, и у меня получается такой теплый шкафчик, где тесто очень хорошо подходит. Конечно, при этом микроволновку я не включаю. Для приготовления начинки мне понадобится: для рецепта я использую фарш говядины. Конечно, можно использовать и свинину, либо брать фарш ассорти. И почти столько же, сколько я беру фарша, я беру и лука, чтобы начинка получилась сочной. Лук для начинки я режу очень мелко. Не измельчаю его в блендере, иначе он тогда дает слишком много сока. Добавляю соль, черный перец. Конечно, соль, черный перец и другие специи добавляйте по вкусу. Я добавлю еще 1 чайную ложку сушеного чеснока. Хорошо все перемешиваю. Если хотите понять, какая начинка на вкус, отберите немного и отправьте в микроволновку, буквально на несколько секунд. И попробуйте. Я не рекомендую пробовать сырой фарш. Начинка готова. Тесто великолепно подошло. Рабочую поверхность я слегка смазываю растительным маслом.
Беляши я буду формировать на растительном масле, не на муке, чтобы они потом не обгорали во время жарки. Тесто слегка обминаю. Сейчас я разделю тесто на 14 частей. Каждый кусочек примерно по 60 граммов. Все кусочки округляю, подкатываю в шар. Все заготовки закрываю пленкой и оставлю отдохнуть минут на 5. Противень смазываю растительным маслом. На него буду выкладывать сформированные беляши. Рабочую поверхность слегка смазываю растительным маслом. Беру кусочек теста, который я формировала первым. Выкладываю его вверх дном и хорошо растягиваю. Вот в такую лепешку. Тесто такое податливое, оно легко растягивается без скалки. На центр выкладываю мясную начинку и хорошо скрепляю тесто. Собираю его вот в такой мешочек. Хорошо защипываю, переворачиваю и вот таким образом растягиваю. Делаю беляш более плоским, так он быстрее и легче прожарится. Сформированный беляш перекладываю на поднос. Точно таким же способом формирую остальные беляши. Я сформировала первые 4 беляша и сразу же ставлю разогреваться сковородку. Буду обжаривать первые беляши и формировать следующие. Наливаю достаточное количество масла на сковородку. Оно должно доходить примерно до середины беляша. Проверяю, разогрелось ли масло, и сразу огонь делаю тише. Масло должно быть разогрето умеренно, чтобы беляши сразу же не начали в нем гореть. Выкладываю беляши в разогретое масло, обязательно швом вниз. Делаем это очень аккуратно, чтобы не обжечься. У меня в сковородку поместится 4 беляша. И теперь жарю беляши на огне ниже среднего, примерно по 4-5 минут с каждой стороны, чтобы внутри успел проготовиться фарш. Посмотрите, какое шикарное тесто, как оно увеличивается в объеме. Масло у меня здесь еле кипит. Я беляши немного поворачиваю, так как у меня центр сковороды печет лучше. Я очень люблю для беляшей использовать именно вот такое тесто, которое готовится на воде. Тогда тесто во время обжаривания не горит. И точно так же обжариваю их со второй стороны до красивого румяного цвета. Готовые беляши снимаю на тарелку с бумажными полотенцами. И сразу же выкладываю следующую партию беляшей. Все беляши у меня уже готовы. Они, конечно, получились просто изумительные. Когда они горячие, они вот такие хрустящие, очень аппетитные. И, конечно, когда остынут, они уже становятся такие более мягкие, но тоже хрустящие. И, конечно, я с удовольствием буду есть эти беляши. Тесто такое пышное, хрустящее и много мяса. Беляши точно как в детстве и еще вкуснее. Друзья, я всем рекомендую приготовить их и попробовать. Здесь очень вкусное пышное тесто и сочнейшая начинка. Я желаю всем приятного аппетита. Ставьте лайки, пишите ваши комментарии. Делитесь этим новым видео с вашими друзьями в социальных сетях. Подписывайтесь на мой канал Люда Изякук «Позитивная кухня». Всем пока!